А ты знал, что можно ходить на рыбалку, не выходя из дома? Так, сейчас мы посмотрим, что наш рыбачок достанет. Знаешь, должна быть красная рыбка. Итак, сходу вижу, что она достаточно широкая. Очень надеюсь, что хотя бы эскаватор подъедет. Рыбка у нас большая, красивая, такой монстр, речной монстр. Так, эскаватор едет. Давай, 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 давай. Может, еще вертушка подлетит, нет? Давай посмотрим, что будет. Уже 27х. Давай, тащи, тащи, тащи. 28, 29. Уже кончается. 36. 36. Отлично. Для начала пойдет, ребятки. Рыбалка в профиле.